Я думаю, многих интересует вопрос, как поменять валюту старого образца. Сам недавно столкнулся с этим вопросом в банке и хочу вам рассказать, как без нервов обменять валюту на новые купюры. Берем купюры в хорошем качестве старого и нового образца. Только год выпуска другой. И когда уже доходит дело до обмена в банках, сотрудники банка начинают придумывать. Они не настоящие или не соответствуют норме и категорически отказывают их менять. Таким образом, государство через коммерческие банки хочет нас обмануть. И я вам расскажу, как в этих случаях себя вести. Сразу скажу, менять доллары с рук не стоит, так как за продажу или покупку валюты в Украине есть статья 162, которая предусматривает штраф в крупных размерах. Плюс у вас конфискуют все деньги, поэтому на 7 километре или на книжке такие менялы очень аккуратны. Если, допустим, в банке отказывают вам обмену, требуйте позвать начальника отделения и напишите заявление, что банк отказывает в услуге и сотрудники не хотят менять валюту. И требуйте от них штамп в заявлении, отметку или роспись. Если они идут в отказ, тогда просто переписывайте для себя такой же экземпляр, а уже после пишите жалобу в Национальный банк. Но хочу вас огорчить, рассмотрение дела займет немало времени. Возможно, даже затянется на несколько месяцев, но есть очень простой способ, который вам в данной ситуации поможет 100%. Всем известны терминалы, допустим, такие как Приватбанк, и там можно пополнить свою валютную карту, или как ее называют, карта для выплат. Так вот, закидывайте на нее любое количество долларов или евро старого образца и делаете запрос в банк на снятие валюты со своей карты. А затем забираете всю сумму в любом отделении банка. И, естественно, вам уже выдают купюру нового образца. Все очень просто и не нужно никаких заявлений. Ночь в городе и области прошла без взрывов, но в начале первого была объявлена воздушная тревога из-за взлета МиГ-31, носителя ракет типа «Кинжал» из Нижегородской области, и продлилась сирена на протяжении 15 минут. Спасибо за просмотр и до новых встреч!